Є у Білгород-Дністровському вулиця Першотравнева. Особлива ділянка знаходиться біля центрального ринку від Ізмаїльської до Миколаївської. Здебільшого тут замість дорожнього покриття – суцільні ями. А це призводить до незручностей як для водіїв, так і пішоходів. Аби вирішити цю проблему, посадовці знайшли кошти на ремонт. Спочатку окреманці бачили співробітників водоканалу, які міняли труби, а ще трохи згодом і інших комунальників. Дорогу делают уже больше 2 месяца, наверное. Еще в мае месяце раскопали это, и все так положено должно быть. Это наша мэрия так работает. И водители обижаются, и мы обижаемся как это. Вы как пешеход тяжело перейти? Очень, очень тяжело. Посмотрите, как разрыли все это. Уже месяц как делается, и никто не уверен, что будет сделано так, как положено. Почему вы не уверены? Ну, обычно у нас вот эту полосочку заделают, а все остальное останется так, в целях экономии. А может быть и не экономии. Про цей відрізок вулиці ми вже розповідали 11 червня, коли тут працювали співробітники МЦ «Благоустрій», які засипали щебнем каналом. Тоді комунальники мали намір найближчим часом почати вимощувати асфальт. Сейчас 2-3 дня полежит этот щебень, уплотнится колесами автомобилей, кто будет проезжать, автобусы, автомобили уплотнят. И после этого мы ставим наш рециклер и потихонечку либо с той стороны, посмотрим, где удобнее, потихоньку варим асфальт и закатываем. У нас каточек есть 1,5 тонны, хороший асфальтовый, и мы тихонечко все это закатываем. Минув майже місяць, та поки що нічого не змінилося. Більш всього від цих, так би мовити, незручностей страждають водії. Вони кажуть, така сама ситуація склалася по багатьом вулицям. Спочатку копають, але чомусь не завершують роботи до кінця. Ну, это везде так, я не знаю, в чем причина. Конечно, как водителю мне было бы хорошо, если все дороги были отремонтировали, были нормального качества. А так, ну, это убийство машины получается. И это уже просто ни в какие ворота, просто приходится ездить. А делать что-то надо. Дороги надо делать, либо менять руководство, что все. Гроши же есть, у них гроши есть, что, а дорог нету. Я ж налоги плачу, с бензина ж тоже налоги, я заправляюсь, налоги ж плачу, даже когда бензин покупаю, так же ж? А где дорог нема? Та что унывать? Я на «Жигулях», они на «Мерсах». Я каждые 2 месяца делаю ходовку, а они раз в 5-летку продал, а дорог и нету, и не будет. Наразі автівки почали паркувати вздовж дороги по обидві сторони. Кермачі пояснюють, що це для зручності інших учасників руху, адже машина по колії не проїде. А так хоч посередині, з маневруванням, це можна зробити. А это ездить невозможно. Машина застряла, повылетали камни, он на 3 колесах остался, хорошо стекла никому не побил. Делать надо, и надо это делать быстро. У нас, как обычно делают, скажите спасибо, что сделали. У нас так же делают. Ну, надо делать что-то, надо ремонтировать. Я считаю так, сделали, ну, перерыли, сделайте, потому что у нас перероют, а потом никто ничего не делает. Пробки и паркуются со всех сторон, это очень трудно. И часто аварии даже бывают. А почему? Ну, потому что не вмещаются. Та окрім ям є ще одна проблема. Вирили колодязь, але не зрозуміло, з яких причин кришки немає. Можливо, вкрали, а можливо, ще не встановили. А не дай Боже, туди хтось впаде. Залишається сподіватися, що біди не станеться. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія ТВ.